Привет, мои дорогие девочки! Давайте Сегодня хочу сделать для вас такой, может быть, цыганский немножко расклад. Стучит, гремит на пороге, стоит. Люблю я делать такие расклады довольно-таки часто. Вот, нравится посмотреть, что будет. Так что давайте настраиваться на себя только, да, и смотрим. Надеюсь, будет что-то хорошее, важное, рассмотрим. Итак, стучит, да? Что к вам стучит? Ну-ка, давайте посмотрим. Стучит. Опа. О, у вас открываются новые возможности, сила. Так, смотрите, у вас какая-то перемена идет. И притом перемена, которую, возможно, вы сами давно ожидали. Мне так кажется, потому что, девочки, по силе, да, вы как будто что-то обуздаете. Вы как будто сможете сделать так, чтобы подчинить себе какие-то новые возможности. Но тут, знаете, нюанс есть один, потому что эти перемены, да, эти какие-то изменения, судьба как будто, да, с вашей силой, с вашими возможностями, девочки, будет открывать вам какую-то дорогу. Тут связано с уходом. И уход такой будет достаточно душевный, скажем, болезненный, может быть, да, потому что вы уходите из того места или из тех отношений, или из той ситуации, да, которая для вас не безразлична. Вот, ну, просто не безразлично, да, что-то такое вот останется, вот душа как будто будет немножко побаливать. Поэтому, но это связано с переменами. Будете уходить от ограничений, да, в какую-то энергию, через энергию. Но здесь какая-то связка. У вас, знаете, вот такое ощущение, как будто вы проснетесь или как будто вы освободитесь, потому что уходите вы, оставляя позади то, что вас сдерживало. Для кого-то это, знаете, просто осознание того, что вы можете все, например, да, недаром тут сила выходит, да, вы обуздаете, может быть, какие-то свои страхи, свои какие-то нервы даже, да, вы почувствуете, что вот все, я теперь могу справиться со всем. Неважно, вот что я там оставлю, да, какую печаль, какую боль, да, но теперь я сильная, теперь я смелая и красивая. И вот так вот с такой энергией, девочки, пятерка жезлов. Вы вот просто выйдете в мир по перемене, да, по перемене выйдете в мир уже во всеоружие. Вы сможете, знаете, как говорят, вот на прослушаниях, в анкетах пишут, стрессоустойчивая. Вот вы будете очень стрессоустойчивая, понимаете? А особенно, когда вы, знаете, гордо уйдете из какой-то ситуации, да, которая, ну, все давно назрела, надо было, а вы вот все сидели и тянули. Вот что у вас стучит? Перемены стучат. Перемены, которые уже, видимо, назрели, и надо куда-то двигаться. Так что готовьтесь. Стучит, да? Стучит. Гремит, девочки, гремит. Это уже, вот, уже раскаты слышите, понимаете? Это уже совсем близко, это уже совсем скоро. Если стучит, это еще только созревает ситуация какая-то, да? То погремит, это уже вот-вот. Давайте смотреть. Ой, у вас гремит какой-то король пентаклей. Девочки, король пентаклей гремит издалека, уже скоро, он уже в дороге, он уже едет. Ой, да тут еще и король мечей с какой-то болью, с какими-то страданиями. У вас двое мужчин гремит. Один, значит, идет по дороге, вы для него как прям последняя надежда, пристанище, счастье, радость, да, потому что он явно ушел оттуда, где ему уже плохо стало, где ему некомфортно. Вот он собрал все свои манаточки, король пентаклей у нас, это земной знак зодиака, у кого-то, девочки, проиграется, в отношениях, семейный, может быть, да, женатый, о ком-то заботиться, вот такой вот мужчина.
И король мечей объявится тоже. Для вас может проиграться бывшим, но придет с какими-то жалобами, с какими-то... И еще знаете, как может проиграться, кстати, человек, который причинил вам боль в свое время. И эта боль вот там вот осталась. Давайте-ка поищу. Гремит, да, гремит еще с этого. Придет, девочки, с прощением, по умеренности придет, да, придет. Кстати, может быть, под шофе немножечко тоже придет. Но вот король мечей, девочки, это еще может отыграться, кстати, и вдовец какой-то, вот с каким-то таким пережитым горем, да, которое у него там тоже есть. Это может быть такое для вас. Но вот придет, знаете, как с миром придет. Хочет спокойствия, хочет радости, хочет каких-то таких гармоничных отношений. Между прочим. А у нас король Пентаклей, да, ну вот идет. А с чем он к вам идет? С любовью. Но здесь более такое чувство. Он хочет тоже получить удовольствие свое. Ну, девочки, по рыцарю кубков, честно, вот симпатия, влюблен, может быть, вы ему нравитесь. Он там, ну, вы знаете, немножко такое легковесное чувство, без дальнего прицела. Вот как-то без дальнего прицела. Вот с королем мечей, кстати, может получиться по умеренности, да, у кого-то проиграется такая... Ну, вот здесь по умеренности это тихой сапой в серьезные отношения, скажем так, неожиданно. Ну, а с королем Пентаклей немножко такое, ну, что-то вы, или вы его с мечом встретите, не знаю, что-то не хотите, то ли душа не лежит, то ли еще что-то. Не хотите вот эти вот какие-то загулы, может быть, какие-то легкие такие отношения, нет. Вы что-то прямо от него отвернулись. Мне кажется, вам больше понравится вот этот король мечей, который, вот знаете, вот вы с ним в одной холодной энергии. Может быть, кстати, проиграется для вас, девочки, мужчина серьезными намерениями. Немножко такой жестковат, конечно, молчун такой. Проиграется человеком, может, военным для кого-то, в форме, да, или такая профессия связана с острыми предметами. Но и вы подстать. Вот вы можете, вот вы два сапога пара с ним, понимаете? Вот посмотрите на себя, подумайте, да, и вот такая же половинка вам идет. Вот такая же половинка вам идет. Это уже не бывший. Это не бывший, не надо мне там писать, там бывший, не бывший. Не бывший, не бывший. Вот тут вот ваша половинка, ваша половинка. Ой, тяжко. Вот почему-то тяжело будет вам, сложно как-то. Почему? Ну-ка, давайте посмотрим. Гремит. Почему? Придется быстро решать. Быстро принимать решения. Очень много каких-то переговоров, разговоров у вас еще на носу, да, каких-то вот движух, информации очень много будет. И вы знаете, вот как-то обрушится на вас это и немножко придавит. Дел, работы много. Вот много будет. Заняты будете все время. Ну, я вам, знаете, хочу сказать, чем больше у человека занятий, тем больше он успевает. Так что не переживайте, успеете все. Так, гремит, да, гремит. На пороге стоит. Давайте посмотрим. На пороге стоит. Думаем, на пороге стоит. Что у девочек на пороге стоит? Кто меня смотрит? Думаем. Колесница, дорога. Шикарно. Кто-то в дорогу собирается или поедет в дорогу. Мне, знаете, там написали, я там на основном как бы канале делала сегодня расклад. Кто хочет, может зайти посмотреть, девочки. Интересный расклад на самом деле. Вот, много, я думаю, для себя вы возьмете. И там, значит, одна мне написала, ну, а если у меня уже отпуск закончилась, и дороги по отпуску там типа закончились, я там такое говорила. Девочки, дорога-то осталась. Понимаете, отпуск закончился, а дорога-то никуда не делась. Ну, значит, будет дорога без отпуска. Вот как-то так. Здесь же у вас какой-то прорыв.
очень мощный, очень сильный. Вы знаете, и в этом прорыве очень большая ваша заслуга, потому что это как-то связано с вашим желанием. У кого-то проиграется дорога открытыми дверями, прорывом на работе, прорывом в каких-то ваших делах неожиданно. Это вот то, что уже вот, чуть ли не прямо сейчас, не прямо это. Прорыв с каким-то очень сложным делом, девочки. Очень сложно. По пятерке мечей. Кстати, у кого-то прорыв связанный, может быть, даже с прошлым. Очень неприятным каким-то моментом неприятным из вашего прошлого. И вот тут получится прорыв. А что такое? Что такое? Не могу понять. Пятерка мечей. Ой, тут прям разбито сердце. Так, ну еще. Вы знаете, я бы сказала так. Для себя что-то может быть. У кого-то проиграется, что прямо, вы знаете, определите. И определитесь, да, может быть, с какой-то хитростью, узнаете какие-то моменты хитрые, подлые или еще что-то, которые были связаны вот именно с прошлым, или с человеком из прошлого, да, или, кстати, он может быть у вас нарисоваться вот-вот, но нарисоваться, знаете, тоже с какими-то хитрыми мыслями и через слова примирения может быть такое. Ну, что-то вот здесь мне не нравится. Здесь, вы знаете, какая-то болезненная, если честно, ситуация для вас, достаточно болезненная. Но вам, видимо, нужен этот какой-то прорыв. Но очень неожиданно будет. Но мне кажется, будет как-то больно. Ну, может быть, надо для того, чтобы поставить точку. Вот я что-то не понимаю. Да, что-то вы как-то заболтались. Вы королева кубков. Угу. На пороге стоит. На пороге стоит. Закройте тут. Вот вы знаете, у вас придет через какие-то эмоции, через чувства. Это вот то, что будет. Это какой-то такой неожиданный момент, да, вот вообще как будто вот вы не думали даже, не ожидали, но вызовет у вас эмоциональное. Вы тут сразу закроете это, все отрежете, заблокируете. И, кстати, очень как-то красиво выйдете с этой ситуации по победителю. Докажете свою силу, свою стойкость, свою... Вот знаете, вот останетесь победителем в этой ситуации. Ну, вот так, да. И для вас какой-то момент еще тут разрешится финансовый, хороший, неплохой, по финансам. По финансам. Тут еще у кого-то на пороге стоит женщина с предложением каким-то финансовым будет на будущее. Неплохим предложением. Может принести хорошие дивиденды. Или денежки какие-то хорошие. Вот тут вот получится вот здесь вот. Ну, вам тут еще надо будет на пороге, да, какой-то договор или какие-то документы будут, которые вы решите наконец-то. Тоже выиграете. Еще что на пороге стоит. Ну, тут какое-то дело финансовое с королем кубков. Момент какой-то финансовый. Небольшой такой, будете решать. Но с ним вы, с королем кубков, вы будете давить на него. Он как-то будет увиливать, на ссору какую-то будет идти. А вы же будете стоять на своем. Не откажетесь, не откажетесь. А он будет настаивать и будет эмоционально как-то вас давить, психологически вас давить, понимаете? Вот будет вызывать вас на какую-то ссору. Это тоже у вас, девочки. Вот что-то будет. Но вы будете спокойны и уверены. Вы здесь выиграете. Вы свое не потеряете. Нет. А вот он будет беситься очень сильно. Очень сильно. Еще какой-то мужчина идет, король жезлов у вас на пороге, от которого вы как-то закрываетесь. Вот вы от него закрываетесь. Он как-то давит на вас, а вы закрываетесь. А он идет с какими-то шалостями.
жезловыми шалостями идет. Но вам тоже что-то вот не лежит пока душа. Вот к нему, к королю жезлов, почему-то не лежит. И вы так его отпихиваете от себя, не хотите. Чем сердце успокоится, да? Давайте посмотрим. Чем сердце успокоится. Напишите, если у кого что-то отыгралось. Потому что я же не знаю вашей ситуации. Я вот как-то смотрю, да, и вот просто вижу вот так, трактую карты. Ну, как там уж получится, не знаю. Так, давайте смотреть. Чем сердце успокоится. Чем сердце успокоится. Кстати, плюсик мужчина один там поставил. Я очень рада, его приветствую. Надеюсь, скоро не только он один у нас будет на канале. Так, чем сердце успокоится, девочки? Обновлением каким-то. Обновлением. Может быть, дети порадуют. Вот на самом деле, да, как будто второе дыхание откроется. Может быть, что-то новое затеете. Может быть, почувствуете, что пора начать какой-то новый этап жизни. Вот это вас, вот сердце вот этим порадует. Какое-то обновление будет в вашей жизни. Кстати, обновление судьбоносное, кармическое. Обновление в любви. Вот так прямо и покажу. Вот сердце успокоится. Кто-то найдет свою судьбоносную пару. Это будет новый этап вашей жизни, который откроется. Вот это самое прекрасное, видимо, результат, который... И человек по судьбе будет. По судьбе будет. Не кармический со сложными отношениями, а по судьбе. Хороший человек. Любовь у вас и понимание. Так что или обновление каких-то отношений с человеком, который вам дорог, и у вас любовь, или это на самом деле новый человек придет, и наконец-то вы найдете свою половинку.